Все вообще ценное, все развитие, процветание, оно пришло через веру, оно пришло через верующих, через церковь, через познание Бога, то есть оно пришло через Бога. Это последних там несколько столетий, когда активно начало распространяться лукавство и ложь, всякие там эволюции и тому подобное, разные теории для того, чтобы отвлечь от Бога. По факту люди просто начали доверяться не Богу, а сфокусировались на этом прогрессе, который в мире происходит, и на всякой глупости, которую начали развивать, преподавать и так далее. А почему? Да потому что раньше в школах преподавалось вообще слово Божье – это основа высших заведений было, основа всего было. И само собой, когда ты видишь оригинал, и тебе э, какую-то даже не копию подставляют. Если у тебя есть, ты сможешь, конечно, различить. Поэтому всячески приложит усилия, чтобы убрать этот оригинал и навесить побольше лапши, которая висит, и ты не видишь и не понимаешь. Это мне напоминает Дафана и Верона, которые уже имея оригинал, такой Моисея со скинь и заповедями. Они что-то делали свое. И вот поэтому такие катастрофы и их Нет, это напоминает Авраама, что Бог дал ему откровение, опять же, и он поверил в эти откровения, и через откровения пришли благословения, и он говорит, в тебе благословятся все народы, и Авраам был 4000 лет назад, и мы видим, как это... Слово, оно исполняется, а пророчества библейские, они исполняются. Поэтому нужно верить в откровение, в Бога и в Слово Божье, а не просто в благословение или в какое-то достижение, не понимая, то есть, что есть причина, есть следствие. То есть люди, они фокусируются на следствии, не понимая, что есть причина. Все ценное, что есть на земле, все лучшее, все драгоценное, все, что дает нам благо, оно от Бога происходит, оно происходит от церкви, оно происходит от верующих, от веры оно происходит, понимаете, да? Поэтому рано или поздно это все будет забрано в рай. А все плохое, пойдет в ад. Пекло. И все люди, которые они поставили свою ставку не на веру, не на Бога, они пойдут в ад. Но там будет все плохое собрано. Это, это вообще ужасно. Нам надо пользоваться мозгами, реальностью и понимать, что такое откровение. Откровение сберегли Авраама. Все произошло, все лучшее, что мы имеем вот в этом мире, которым живем, то есть весь этот прогресс, науку и так далее, это все произошло от веры, от верующих людей, от теологов, от богослова, церкви. Наука, на самом деле, она свидетельствует о Боге, потому что законы, все, что открывают, чем больше открывают достижения в науке, тем больше она подтверждает действительно не эволюцию и не какие-то еще там бредовые идеи которые сатанисты выдумывают она подтверждает вообще бога она подтверждает слово Божье, она подтверждает творение боже искренние ученые, которые, конечно, у них не мамона на первом месте, не просто карьера, и они готовы там лукавить и так далее. Но люди, которые честные, искренние, они это видят, и они через науку даже обращаются к Богу. Мы создали много видео, можете на наших каналах посмотреть, и об этом говорится. Там первый закон термодинамики, он о Боге свидетельствует, второй, третий. То есть законы все, которые открывают, они свидетельствуют о Боге, они против эволюции, против всего этого бреда, который несут, например, что эволюция, это все будет становиться лучше, лучше и лучше. Но на самом деле мы видим просто человек, он лучше и лучше становится, или он хуже и хуже, стареет, стареет, дряклеет, и каждое поколение слабее становится более дряхлые становится все вокруг там рушится, уничтожается, у нас только кричат там и орут, скоро там потепление, катаклизмы, скоро наводнение и так далее. Все усугубляется, солнце сгорает, то есть все, катастрофы, метеориты, там астероиды движутся. В общем, проблем наоборот больше, Просто откройте глаза и сердце, и уши, и вы увидите. Поэтому люди, которые честные, искренние, которые хотят знать истину, конечно, для них это открыто, и это невооруженным глазом это видно. Вот, кстати, этот доктор, который написал в 90 лет «Космолет Земля», он и говорит о том, что полит некорректно, если ты имеешь какое-то звание ученого, говорить по-другому. Поэтому это уже, знаете, вроде бы верю в Иисуса, но ради людей не исповедую. Павел на это сказал очень просто, все это мусор. Вот это и есть драгоценность и истина. Христос самая большая драгоценность, Слово Божие. Потому ну, что вы посмотрите Паскаль, Ньютон, и вообще забейте, сколько верующих, священников было ученых вообще начни то есть интересоваться. Да все из школьных учебников. И вы увидите, да, что они были верующие, то есть те, которые создавали науку. Богословы. Христиане. И а, прежде всего в университетах, в заведениях, которые открывали верующие, то есть всегда они изучали теологию. Теология – это наука о Боге. То есть они изучали, скажем так, Божью науку. А на сегодняшний день к чему мы пришли? Что нас заставляют изучать просто творение какое-то, знаете. То есть это глупость, просто даже по логике. Изучать какой-то там кирпичик или букашку, но не изучать того, который это все сотворил. Дютон, Паскаль, там и все ученые, которые мы говорим, были верующие. Они изучали прежде всего Творца, который сотворил, а потом уже творение, все планеты, там букашек. И там. творец давал им откровения. Конечно, потому что через Творца ты это познаешь. Бежали Тот, к который творил. Конечно, поэтому это всегда должно быть на первом месте, то есть Слово Божье, Бог и творение, если ты хочешь познать на самом деле вот это творение, и больше ты хочешь действительно продвинуться. Поэтому не имели такой огромный результат верующие ученые. И это уже жизнью все и временем и историей доказано. Поэтому на первом месте должна быть теология и потом все остальное. Аминь. На первом месте должно быть откровение. Да, Божье. Подписывайтесь и получайте откровения, и Бог будет благословлять вашу жизнь.